пиратик. Покажись, какие ты уже. Высмотелись в пятницу. Сегодня у нас вифторок. Уже Тоже... два раза мы его колодим. я вам скажу так. Шерсть у него стало нормальная, как у кота. Вот тут только вот тут и вот тут. Ну и усы. Сейчас чуть-чуть такие пятнышки и усы еще такие обгоревшие. А так он подавится на его морду. Ну, и только шею глад... Шерсть гладкая. Вот. Такая просто глад... Классная шерсть стала. Ну, просто его не в Так что рекувание мне кажется, пришло на пользу. Это да, пиратик. Кто тебя оторвал от еды? не вечер. Мы пойдем поснимаемся трошки. Зараз, зараз, пидешь покушаешь. Ну, покажись людям. Люди на тебя хотят подавиться. Какие ты стал красавчиком. А? а ну подавись. Хочешь, очень покажи. Покажи очень, покажись. О, ночь ты. Пишу она Исты, исты пишу. О, зараз. Все, перебил. Перебил. Сверху Барон. Белла. Васько. Буду идут у нас. То что если в хате целый день. А, выходит, конечно. Таких пару хвилин. Пошли мы наверх. Вот его место. Он тут в последнее время ему тут лежать и спать. Он стал на кота хоть стал похожий. Да? На пиратик. Ну, врач сказал, что, что еще будет, то приедет третий раз. Я думаю, что мы съедем третий раз. Он тоже каждый 8-10 дней. Это получается, на счету следующего тыжня. Там будет поехать. Пиратик, Как ты тут, нормально. Вот Котюник еще стал, и стал Котюня уже. Ну все, скажу всем, скажи всем спокойной ночи. Ну все, добрый, давай идите спать. Иди.